Механизм переноса слизи воздушным потоком в сторону трахеи по тонким бронхам состоит в ее проталкивании вдоль бронхиального просвета газом, масса которого, в свою очередь, перемещается вследствие наличия в нем градиента избыточного давления, существующего в случае форсированного выдоха, благодаря сократительной активности скелетной мускулатуры. Градиент избыточного давления максимален по величине в момент открытия голосовой щели. Ввиду максимальной в этот момент разницы между абсолютным давлением в пространстве альвеолярного поля и давлением в открытой атмосфере, с которой через воздухоносные пути соединяется это пространство взрывоподобным раскрытием голосовых связок. Пристеночно распределенная слизь, будучи сдвинута в сторону осевой линии бронхов и собрана в каплеобразные натеки сбросом избыточного давления в пространстве дыхательных путей, резко увеличивает гидродинамическое сопротивление в тонких ветвях бронхиального дерева. Ибо этот параметр возрастает при ламинарном течении режима газа пропорционально четвертой степени уменьшения радиуса просвета. Причем вследствие малой ширины просвета тонких бронхов, напомним, что внутренний диаметр бронхиол 10-й генерации составляет всего порядка 1,3 мм, а воздушный просвет терминальных бронхиол, это 16-я генерация, составляет не более 0,6 миллиметров, то есть 600 микрометров, натеки слизи, возникающие на стадии сброса давления, вполне могут соприкасаться друг с другом с образованием слизистых пробок разной толщины. При этом с большой вероятностью таких событий резонно говорить при этом о большой вероятности таких событий резонно говорить на основании даже рутинной клинической практики, в которой для суждения о глубине распространения патологии по бронхиальному дереву врач просит пациента слегка покашлять, после чего пытается обнаружить посредством аускультации характерные звуки, которые генерируются в тонких бронхах. Понятно, что на преодоление этого-то скачком возросшего гидродинамического сопротивления и затрачивается часть потенциальной энергии, преобладающей в неразрывном потоке газа, который в силу большого суммарного сечения трубопровода движется по тонким бронхам с малой линейной скоростью. При этом физическим выражением этого преобладания является банальное проталкивание слизи вдоль бронхиального просвета в направлении трахеи, или, что равносильно, в направлении более крупных бронхов. Чему, кстати говоря, способствует как минимум еще два благоприятных фактора. Первый из них состоит в том, что бронхи малого диаметра имеют малую длину от порядка 1,6 мм у терминальных бронхиол до всего 5,5 мм у бронхиол 10-й генерации. А второй фактор заключается в том, что в серии кашлевых толчков, образующих собой единый кашлевой паттерн, следующий толчок реализуется без дополнительного вдоха, что позволяет исключить возврат слизи в более тонкие бронхи под воздействием струи воздуха, вдыхаемого в процессе вдоха. Одновременно за счет серии кашлевых толчков увеличивается дальность переноса слизи в направлении трахеи в ходе реализации одного кашлевого паттерна. На участке дыхательного тракта,
где преобладающим становится кинетический компонент внутренней энергии газового потока по мере роста его линейной скорости, все более проявляется силовой фактор, обусловленный большим сцеплением частиц газа с веществом бронхиальных стенок, нежели сцеплением между собой. Прямым из этого следствием является отсутствие в любом сечении трубопровода единой линейной скорости частиц газа в разных линиях тока. Типичный профиль распределения линейных скоростей частиц в потоке по линиям тока выглядит примерно так. В центре струи скорость переноса частиц максимально высока и убывает более или менее быстро в направлении от центра к периферии потока, достигая минимума на границе раздела газовый и конденсированный сред. С учетом такого распределения линейных скоростей движения газа в разных линиях тока, понятно, что потенциальный компонент внутренней энергии у линии тока вблизи стенок должен быть более выражен, нежели у центральных линий тока. Из этого следует, что между периферической и центральной частью газового потока в любом сечении замкнутого трубопровода должен существовать перепад давления, или иначе в любом сечении имеет место градиент давления, порожденный силовым фактором, порождающий силовой фактор, направленный от периферии в центр струи. Центр струи как бы обладает присасывающим действием по отношению к частицам, которые находятся на периферии газового потока. Вот наглядное представление о существовании такого силового фактора можно получить, устроив простое наблюдение. В эксперименте канал моделируется двумя отвесными вертикально расположенными пластинами. На этих пластинах, вдоль пластин, висят два листа бумаги. Сверху расположен вентилятор. В центре висит полоска бумаги, которая будет индицировать движение воздуха. На вентиляторе, как только он включится, в правом углу зажгется индикатор световой. Включился индикатор, пошло движение воздуха. Видно, как трепещет центральная ленточка, и листы бумаги втягиваются в центр струи. Прекратилась работа вентилятора, листы бумаги вернулись в исходное положение. Подобно тому, как в центр струи смещаются листы бумаги в проделанном нами наблюдении, слизь из натеков на гребнях складок слизистой оболочки, приведенное в подвижное состояние силовым импульсом вследствие сброса избыточного давления, продолжает свое движение к центру воздушного просвета под действием силового фактора, направленного от периферии к центру струи. При этом по мере увеличения внутреннего диаметра бронхов свыше 3 мм, то есть в бронхах крупнее ветвей шестой генерации, быстро возрастает вероятность отрыва фрагментов слизи из натеков и вовлечения их внутрь газовой струи, текущей с достаточно большой линейной скоростью, которая в свою очередь определяется величиной перепада давления между атмосферой и альвеолярным пространством. Максимальное расстояние, на которое слизь в составе газовой струи переносится в ходе реализации одного кашлевого толчка, не превышает расстояние между двумя последовательными делениями бронхов. Дело в том, что
в любом следующем месте слияния приносящих ветвей в более крупный бронх газовые струи естественно меняют направление. Столь же естественно, что плотное вещество, слизи, при этом с большой вероятностью окажется выброшенным из газовой струи на стенку более крупного бронха, где будет пребывать до очередного кашлевого толчка, следующего подряд за предыдущим в серии единого кашлевого паттерна. Таким образом, анализ показывает, что, будучи вытеснена из альвеолярного поля обычными средствами форсированного выдоха, масса газа, двигаясь по воздухоносному тракту с быстро нарастающей линейной скоростью, принципиально по-разному взаимодействует с веществом нефункционального содержимого, ну, суть мокротой, в дистальном и проксимальном участках нижних дыхательных путей. Принципиально разный характер взаимодействия с пристеночно распределенным веществом, уже приведенным в подвижное состояние силовым фактором, силовыми приводами сброса избыточного давления, реализуется за счет разных силовых факторов, опосредованных веществом воздушного потока. Силовые факторы возникают внутри пространства, занятого воздушным потоком, и потому веществом воздушного потока опосредуется. При этом силовые факторы, действующие на слизь, возникают и существуют, я еще раз подчеркиваю, в пространстве, занятом потоком, вследствие свободного перераспределения запаса внутренней энергии потока, обретенного им в пространстве альвеолярного поля. Вот перераспределение между кинетическим и потенциальным компонентами. Порядок же перераспределения внутренней энергии, вот это очень важно, неразрывного воздушного потока между вот кинетическим и потенциальным компонентом жестко определяется конструкцией воздухоносного тракта. В частности, определяется наличием многократного различия по площади поперечного сечения в своем дистальном и проксимальном участках. Ошибочно было бы полагать, что достигнутое понимание механизмов переноса слизи вдоль дыхательного тракта в направлении трахеи обеспечивает сразу и осмысление устройства кашля в той достаточной полноте, которая позволяет реализовать внешнее вмешательство в его развитие без ущерба для системы внешнего дыхания. Дело в том, что ни одно из явлений, имеющих место внутри воздушного потока в связи с особенностями анатомического устройства бронхиального дерева, включая активацию силовых факторов, способных перемещать слизь в направлении трахеи, не специфично именно для кашля, как инструмента, посредством которого в системе внешнего дыхания восстанавливается оптимальная проходимость воздухоносных путей. Последнее очевидно ввиду того, что стереотипное распределение силовых факторов в пространстве воздухоносной магистрали имеет место всегда при наличии потока газа, изгоняемого из альвеолярного пространства, вне зависимости от того, реализуется ли спокойный или форсированный выдох или изгнание воздуха по типу кашлевого паттерна, кашлевого толчка. Иное практически исключено по факту конструктивной неизменности дыхательных путей в любых вариантах их эксплуатации в функциональном режиме,
в силу чего любые аспекты, сопряженные так или иначе с перемещением любой массы воздуха по воздухоносному тракту, по сути, в реализации феномена кашля как бы только вовлекаются при активации его системообразующего элемента. Отличают кашель от иных вариантов выдоха, включая форсированный выдох, наличие маневра голосовых связок, за счет которого силовыми средствами максимально форсированного выдоха создается компрессия той или иной массы газа, запертого в легких, до момента полного взрывоподобного открытия голосовой щели. Следовательно, для того, чтобы полнее осмыслить устройство кашлевого паттерна как единого и единственного инструмента восстановления оптимальной проходимости дыхательных путей, стесненной каким-либо патологическим процессом, резонно детальнее разобраться в физическом содержании событий, непосредственно индуцированных маневром голосовых связок.